конченый гандон, ты чё вообще зашел, блядь, сюда? Ты нихуя не понимаешь, блядь. Выйди нахуй, блядь. Ты Я орёшь. врубаю, я врубаю. Блядь. Это еще не все, кстати. Бля, лучше я не врубал эту хуйню. Там еще 2 сообщения. Бля, я даже боюсь, что там дальше, клянусь. Это просто было через 2 минуты даже. Короче, походу, целый диалог какой-то. Бля, ты представляешь, это, блядь, это самое интересное, что сегодня со мной было, я не знаю. Кто-нибудь может перевести это? Это пиздец. Ой. Бля, мне аж до слез. Причем приложение, он не может понять, это выдох, разговор во сне или храп. Он мне знак вопросика ставит, чтобы я отметил это. Ой, бля. Ладно, последнее есть. Чего? Get out? Это же пиздец. Бля, подожди, Саня, а что это за приложение?